Летние каникулы, отдых для учащихся и напряженная пора для всех организаций, ответственных за подготовку учреждений образования к новому учебному году. Текущий капитальный ремонт, закупка нового оборудования, проверка зданий на безопасность – все это и многое другое предстоит выполнить в школах, детских садах, учреждениях дополнительного образования города Ельца. Задачи и этапы реализации работ рассмотрели на административном совете. В структуру городского управления образования входят 30 детских садов, 13 школ и 3 учреждения доп. Образования. Многие здания, в которых они располагаются, относятся к постройке прошлого века, а некоторые уже перешагнули столетний юбилей, что неудивительно для старинного города. Администрация каждый год определяет, какие из учреждений требуют косметического ремонта, а какие уже подлежат капитальному. На каждый объект заходит с комплексным решением проблем. В городе создана комиссия по определению готовности образовательных учреждений к новому учебному году. При подготовке к новому учебному году мы будем акцентировать внимание на следующем. Первое. Противопожарная безопасность. На сегодняшний день все образовательные организации укомплектованы средствами пожаротушения в полном объеме, автоматической пожарной сигнализацией и системами радиомониторинга. Во всех учреждениях заключены договоры на техническое обслуживание средств автоматической противопожарной защиты. И в первых числах сентября, как по традиции обычно, мы совместно с Пожнадзором, Госпожнадзором и пожарной частью проведем показательные индивидуальные учения по эвакуации. Следующий критерий проверки – это антитеррористическая защищенность. На эти цели в бюджете города заложено около 19 миллионов рублей. В этом году, благодаря областной субсидии, мы установили видеонаблюдение в 23 детских садах. Таким образом, мы можем сказать, что сейчас во всех образовательных организациях нашего города, в школах, детских садах и доп. Образования 100%, везде есть система видеонаблюдения. Глава города Сергей Панов поручил урегулировать вопрос с наружным освещением детских садов и школ, а также наличием дорожных знаков и пешеходных переходов вблизи этих зданий. В образовательных учреждениях сейчас ведется подготовка и к грядущему отопительному сезону. На различные ремонтные работы в текущем году было выделено 15 миллионов рублей. На эти средства идет перекрытие кровли, ремонт фасадов, санузлов, отопление, пищеблоков, спортивных залов и других помещений. В этом году начинается комплексный ремонт гимназии номер 11 и 3-го корпуса школы номер 17 имени Хренникова. По решению в Рио главы администрации Липецкой области Игоря Георгиевича Артамонова на ремонт бывшей 16-й школы из средств регионального бюджета будет выделено свыше 24 миллионов рублей. Здание 1984 года постройки действительно требует серьезного ремонта. Это и состояние кровли, это и старые окна, это и внутренняя отделка, внешний вид. Плачевным является состояние школьной территории детской площадки. Управление образования уделяет внимание состоянию прилегающих территорий школ и детских садов. Сотрудники образовательных учреждений, дети и их родители приняли участие в смотре-конкурсе «Зеленый мир детства». Как театр начинается с вешалки, так и детский сад начинается с прилегающей территории, считает коллектив детского сада номер 34. Силами родителей и педагогов оформлена новая клумба. Герб Липецкой области. Не оставили мы без внимания и год театра, поэтому на одном из цветников появилась лира и театральные маски. Наши труды не прошли даром. Мы заняли первое место в муниципальном конкурсе «Зеленый мир детства» в номинации «Ландшафтные ассорти». По программе «Доступная среда» выделены средства на создание безбарьерной среды в детском саду номер 17, в школах номер 10 и 23. Осенью начнется ремонт еще одного из корпусов в оздоровительном лагере «Белая березка». Сейчас главная задача, то, что мы с вами обсудили, все это воплотить в жизнь с максимальной ответственностью и пониманием, что мы это все делаем ради детей. В ряду перспектив в сфере образования на административном совете рассказали о создании в Ельце своего кванториума. Также глава города поручил рассмотреть вопрос о возможности строительства в будущем еще одного детского сада в микрорайоне Александровский. Ирина Фадеева, Роман Шаманаев, Елец ТВ.